Всем привет! С вами, как обычно, Дмитрий. Мы продолжаем гонять Wolfenstein 2 за New Colossus. Начинать готовиться. По бумажке на пробах читать нельзя, так что выучите наизусть свои реплики до прихода продюсера. Его очень легко разгневать. Так что в его присутствии будьте осторожны в своих словах. Окей. Мистер Редфилд, крайне важно, чтобы вы знали свои слова наизусть. Ваш текст на стуле. Я скоро к вам подойду. Меня так раскусит. Лучше не высовываться. Оставлю актерские замашки другим. Тебя твой агент включил в финальный список. Давай все-таки взять сценарий лучше. Как же мне запомнить эту херню? Так. Надо записать. Записать реплики. По местам, живо! О! Это ж никто иной, как сам Адольф. Sie das gesehen? Fremde in meinem Büro? Würden Sie mir bitte verraten, wer in Gottes Namen das ist? Ja, ja, es sind Schauspieler, mein Führer. Schauspieler? Diese Männer wollen für die Rolle von William Joseph Blaskowitz vorsprechen. Es sind Schauspieler. Es tut mir leid, meine Nachricht hat sie wohl nicht erreicht. Und besser konnten wir nicht finden. Keiner von denen sieht dem Kerl auch nur ähnlich. Ja, ja, Gott nochmal! Das kriegen wir mit Schminke hin, mein Führer. Oh ja, Schminke. Gut. Блин, дед чуть с ума не сошел. Schult in der Kunst der Verkleidung und Täuschung, ja. Ähnlich wie Spione. Не, слушай, она реально что-то из ума выжил. Sie haben sicher alle mein Buch gelesen. Oh, да, mein Führer. И мои дети тоже прочли. Мне понравилось, мистер Гитлер. Просто супер. Мистер Гитлер? Wenn Sie mich ansprechen, sagen Sie mein Führer. Verstanden? Мистер Гитлер. Haben Sie keinen Respekt vor Autorität? Ihre Worte gewähren Einblick in einen höchst verräterischen Geist. Простите, mein Führer. Блин, такой же психованный, как Сталин в конце своего правления стал. Sie ein verkleideter Schurke, ein Jude, ein verräterischer Jude. Нет, нет, mein Führer, я из Аризоны. Блин, реально дед из ума выжил. Konspirierende, lügende, niederträchtige Juden. Ich erkenne sie schon von weitem. Господи Боже. Wenn Sie mein Buch gelesen haben, wissen Sie, dass ich die Wahrheit kenne. Und wer die Wahrheit auf seine Seite hat, der gewinnt immer. So konnte ich die Welt von den Juden reinigen und so konnte ich die minderwertigen Kommunisten in die Knie zwingen. Oh, so ging das. Ich habe ihn vernichtet. William, oh, Josef, Blaskowitz. Oh. Oh. Ah. Helene. Mein absolutes Meisterstück, das Jahrhundertepos und mein künstlerisches Erbe. Wer mein Drehbuch liest, der wird die zahllosen Stunden zu schätzen wissen, die ich aufgewendet habe, damit jede Szene, jeder Zeile, jeder Silbe fehlerfrei ist. Bravo, mein Führer, bravo! Блин, дичь. Бедный ковер, я ему не завидую. Но ты...
Mir ist so kalt. Weg! Weg! Sie! Sie spielen die Szene. Helene, zusammen mit Ihnen. Okay, Boss. Сейчас будем. Безжалостный террорист! Вот кто ты такой! Черт, что я там накорябал? Так. А ты нацистская шлюха. А ты нацистская шлюха. Ты чудовище! Что ты хочешь со мной сделать? Так. Я изнасилую тебя и убью. По-моему. Я изнасилую тебя и убью. Ты погубил множество невинных немцев, но наша раса еще возродится. Черт. Так. Я, так, твою вонючую, ага, я уничтожу твою вонючую расу. Я уничтожу твою вонючую расу. Die Worte waren richtig, ja. Aber sie haben anscheinend nicht die mindeste Ahnung von der Psyche eines Mannes wie William Josef Blaskowitz. Да ну, это же я. Wie können Sie sein, was Sie nicht verstehen? Я себя не понимаю, серьезно. Spielen Sie die Rolle. Füllen Sie die Rolle. Безжалостный террорист. Вот кто ты такой. Да ты нацистская шлюха. Ты чудовище. Что ты хочешь со мной сделать? Я изнасилую тебя. И убью. Ну вот, ты чувак вроде пытается вникнуть. Вроде как. Мы-то типа читали просто. С руки. Но наша раса еще возродится. Я уничтожу твою вонючую расу. Ты лучше. Вы можете от него лернен. Но он не похож вообще, вообще ни капельки. Тут даже грим не поможет. Ну, тут блевотина это. Шесть. Йозеф Блацкович. Aufgewachsen in Mesquite, Texas. Mischlingskind eines Verkäufers und einer polnischen Jüdin. Die Mutter wurde vom Vater ausgeliefert, starb in einem Vernichtungslager. Так вот оно что. Ну, правду хоть узнали. Als Erwachsener waren seine geistigen Fähigkeiten noch die eines Kindes. Und tatsächlich, als er nach seiner Exekution aufschnitt, konnte man sehen, dass er Jude ist. Ух, урода, вы вскрыли труп мой безголовый. Helene, machen Sie weiter. Ich bin müde. Как вы знаете, эта роль требует хороших физических данных. А этот мужик что-ничего не читал. Ласкович был не философом, он был бойцом. Вблевать на наступило. Эта сцена идет перед той, которую вы уже играли. Ласкович хочет заложить бомбу, чтобы убить немецких детей в Принте. Но сначала он должен прикончить храброго часового, стоящего возле здания школы, в жестокой схватке. Мистер Лоулин Юинг. Лоулин Юинг. Да. Можете начинать. Давай посмотрим, как синий пиджак его забоет в честном бою. Сейчас каждый изобразит сцену борьбы, и как только охранник будет устранен, вы должны завершить сцену, прочитав свои реплики с этой карточки. Точно по тексту. По местам. Пункт. Мотор.
И что, Гитлер меня опять будет пистолетом мне угрожать? Ой, лох. Блин, вот этот так комично упал, солдатик. Ну это актер, наверное. Типа тоже. А вот это не актер. Взад его прямо. Ой, блин, это же я. Ну я бы посмотрел бы, как тот играет, типа. Ну окей, хорошо. Мистер Редфилд, прошу, войдите в комнату. Ну давай, войду. Так. Получи. Бум. Получи. С второго раза получилось, просто не увидел сначала, что он курок нажать надо. Вы этого хотели? Это вам нравится, нацистские гниды. Это вы и получите. Wunderbar! Habt ihr das gesehen, Helene? Wie geboren für die Rolle! Er wird mein Platz gewinnen! Все, грохнул! Парня в зеленом! Es mehr als perfekt! Я распакую багаж, мистер Редфилд. Анбоксинг, ну давай. Получи. А вот топорик мне пригодится. Устренький такой. Дробаши. Я улетаю отсюда с секретными кодами твоего Одина. Мы украдем аусмерцев. Убьем генерала Энги. И покажем американцам, что такое революция. Да, кстати, Гитлеру тоже можно было вмазать, получить ачивочку, я где-то читал. Но тогда нас убила бы охрана. Такие дела, я решил попытаться все-таки пройти второй уровень бессмертия. Один раз мы прошли какой-то левел бессмертий. Так. Давай-ка я пока... возьму что-то. Патронов же. Патронов нету. Ну давай тогда. Давай тогда два дробовика. В таком случае. Окей. А, офицеры. Хьюстон, у нас проблемы. Тогда пойдется вот с этой штучкой походить. С этими двумя штучками. Сейвлюсь. Ну и про топорик не забудь. Привет, дружа. Так, давай-ка сейчас я пока пособираю ништяки все. О! Вот это то, что надо сейчас. Просто то, что надо. Карту нашел. Патроны для винтовок. Так, офицера в комнате я не могу открыть почему-то. Привет. О, стубани.
постер с фрау Энгель. Так. И эскиз. Вот классно. Помпезная комнатка такая. Все, тут больше ничего нет. Полезного для меня. Блин, у меня доли секунды не хватило. Жалко, придется, придется с переигровками. Обидно немножко. Ясно. А давай с другой стороны, может, зайдем со спины. Давай со спины зайду. Я думал, что тут, ну, не знаю, можно будет без переигровочек пройти. Но на этой сложности враги тебя видят за километр. И не спалиться очень сложно. Так, убил эту несравненную двушку интересных личностей. Так, нам надо будет на выход. Я пока не пойду на выход. Сейчас я посмотрю, может, тут запасы какие-нибудь есть. Чего-нибудь, карточки. Золотишко вон. О, Адольф в тапочках. Что-то у нас еще. Ну, еда всякая разная, это понятно. Но еды у меня и так, пока я поел, типа. Нормально. Тогда сейвлюсь и вперед дальше, за годинами. Большой мальчик. Ладно, все. Придется доставать пушки. Сраные андроиды. Давай теперь к офицеру быстренько. Блин, как меня так убили-то сейчас? Что я не понимаю. Давай этого офицера дурацкого искать. Как говорил старина Баранев. Ну-ка. О, одного приложил.
А вот. В общем, более-менее справились. Не получилось в стелсе? Да ладно. Так. Приложил. Чудика, юдика. Так, а тут нету никаких карточек или еще чего-то. Я, может, потому что что-то... Вот, газетку пропустил. Любимый фюрер стал продюсером специального эпизода «Лизель». 1 августа 1961 года в Лос-Анджелес представитель телекомпании New One TV заявил вчера на брифинге в Лос-Анджелесской телебашне о том, что наш любимый фюрер, пусть его проблемы будет вечным, станет продюсером одного из будущих эпизодов долгоиграющего сериала «Лизель». Известно, что фюрер вместе с личным режиссером и министром киноиндустрии Великого Рейха Леди Хеленой возьмут под контроль все от сценария до подбора костюмов, чтобы с привычным для себя размахом воплотить особую концепцию фюрера. Фюрер любезно согласился помочь любимому сериалу своим ясным видением и исключительным художественным талантом, говорится в пресс-релизе Леди Хелены. Понятно. А вот тут яблочко можно подобрать, да? Хорошо. Давай назад все-таки вернусь. А вот карточку звезды нашел сразу же Крис Шейл. Вот давай выйдем. Так, а что это там такое? А, это... За станком сидел мужик. У меня вот эта комната интересна. Мне кажется, что тут что-то можно нарыть хорошее. Потому что, ну смотри, она такая помпезная, тут по-любасу что-то есть. Кроме еды, разумеется. Ну-ка. Фонтанчик с кровью? Нет, скорее всего с вином. Вот карточку нашел. Патроны к пистолету, что довольно... редкое явление стало в последнее время. Так. И коридоры. Довольно однообразные коридорчики. Ясно. Ну, давай пойдем туда. Заглянем. Аэростат. Патроны. Что-то как-то однообразненько. Без вкуса. Тут недоступно. Если там недоступно, то тогда придется идти в кабину. К офицеру обратно. Да, не пускают нас. Увы. Ну тут припасики всякие. Так, и мне показалось, что тут есть эскиз. На секунду. Но нет. Эскизов никаких нет. Ладно, побежали тогда. Обратно. Так, куда там мне надо было заходить к офицеру? Сейчас надо вспомнить. Вот. Зашел к офицеру. А нет, подожди. Подожди, мы тут были. Мы тут были. Мы зашли вот сюда. Да, что-то хз. Что-то хз-вато. 20 добрых команда. Задача. Это вот сюда вообще вниз. Ну тут недоступно. А, все. Так, тут у нас зарядики. Понятно, патроны. И можно выходить, в принципе. Давай сейвимся, пусть. Привет! Б! Голова с плеч прям. Вот
это я понимаю. Так. Ну что? Давай, собирай припасы. Засеемся. Смотрим. Броня. Тут еще есть. Тут есть патроны на дробовик. На дробовик уже заканчиваться сталь надо. Достать уже что-то такое. И электронное письмо. Альфа. Берингер, меня бесит ваше невнимание к мелочам. Все образцы, доставленные вами на прошлой неделе, казались грязными, грязными. Все до единого. Вы слишком глупы, чтобы понять важность моей работы и отнестись к ней с должным пиететом. Мне плевать на химический состав. Все дело в ауре красок. Я показывал вам, что загрязненный свет делается растениями. То же самое с людьми. Дефекты второго и третьего порядков невозможно очистить. Немецкая кровь, смешавшись с низшим родом, загрязняется навсегда, и здесь то же самое. Наши глаза должны быть словно аучные воронки, впитывающие лишь чистейшие оттенки. Я понял это, будучи художником в Вене, наслаждаясь яркими красками и синестезией безграничных узоров. Я поручаю вам особое задание на столицких территориях. Берингер, это ваш последний шанс доказать, что вы не полная бездарность. Это, видимо, Адольф Гитлер. Да? Данту написал гневное письмо. Окей. Так, ну потопали. О, сколько тут надо патронов мне навыдавали. Ну давай сейчас. Ну давай пока с этими штуками походим. Не знаю, может. Может нормально. Все. Эта штука взрывоопасна. Осторожно. Тихонечко пройдемся. Если тут нет больших мальчиков или чего-то такого. Давай, ладно, вот эту штукенцию достану. Все, тут ничего больше полезного не вижу. Вот он. Мой билет на поверхность планеты. Эскиз. Лаборатории. Так, что тут у нас? Покидаем уровень. Ну, поехали. Чётенько. Так, а что там по обучению пишут? Просто доступны коды Enigma. Атмосферный скафандр. Ты для выхода на поверхность Венеры, загретого до опасной высокой температуры, необходим атмосферный скафандр. Вы можете находиться наружу до тех пор, пока не сякнет запас тройного охладителя. Если запас на исходе, зайдите внутрь или дозарядите скафандр на станциях охлаждения. Когда скафандр полностью закончится охладитель, вы мгновенно сгорите нахер. Спертый воздух. Сильная жара. Прямо август в Техасе. Так, ну тут поосторожнее надо в таком случае. Ну туда, если надо что. Пробраться внутрь базы, найти оберкоманда, украсть коды Одина от корабля генерала Энгель. Тихо и быстро. Сраные эти дроны тут летают. Давай пока так пойду. Увидим офицеров, залежем на дно. Ну, постараемся залечь на дно точно.
Черт, я так сгорю. Вот этого большого мальчика мне херачить, конечно, не в кайф явно будет. Надо попытаться пройти мимо него. Жарко. Надо охладиться. Трипуна мать, давай залезай. Все. Ой, вот это могло прям на меня сейчас будет смотреть. Да. Хорошо нас встретили. Смачно, я бы даже сказал. Ну вот этому в клавишку реально пострелить, а второй должен отвернуться. Засейвлюсь. Здесь на этом моменте. Там могло пусть пока идет. А все, оно видел. Так. И теперь с того же просто. Угу. Все, сейчас норм. Как они, интересно, на Венеру подкрепление засылают. Тут можно было спрятаться. Патроны собрать. Давай-ка я сейчас к офицеру зайду в гости. Мы как раз прямо к нему идем. Там... Получи. Слишком много их прижали. Да, тут явно не пройдешь без... дополнительных способностей сверхъестественных. Так, ну это большой мальчик, наверное, сейчас хулиганит, ходит. Ладно. Ну, момент не такой уж и конченый, на самом деле. Жалко, что со стелсом все обломилось. Довольно спонтанный. Спонтанно получилась ситуация. Еще чудик пришел. Больше нету, надеюсь, никого. Тупо то, что каждая перестрелка, ну, практически каждая перестрелка с противником приводит к колоссальному иссяканию боезапаса. Так. Вот на нормальное вооружение, типа винтовки или дробовика. Я бы стационар сейчас взял. Там, где таких амбалов, по крайней мере, нету. Окей. Не, мы в любом случае, я думаю, на поверхность-то выйдем. Сейчас. Прелесть. Все равно пришлось этот пулемет бросить. Зря только за ним ходил.
Я забыл, что он гранатами шмаляется. Если бы я эту прописную истину не забыл, то было бы, конечно, попроще мне. Так. Что тут? Дизель. Подожди. Это что-то со шлюзом. Пулемет. Пулемет на 200 патронов. Дайте пожарить. Отлично. Зачем я только его брал? Этот большой мальчик, он мне... Кого там? Давай мы его сейчас расстреляем отсюда. Плохо. Опять это же речь. Так, ну все, разобрались. Ай, жесть. Да уже выздоровлю-то нормальному. Уже, блин, Новый год скоро. Еще не поправился нормально. Так. Черт, я так сгорел. Да ничего, забей. Сейчас мы вот так вот сделаем. Да не, не шибко ты сгоришь там, милый друг. Тут вроде нормально еще более-менее. Ну, я запомнил, по крайней мере, по эти станции подзарядки. Так, а еще тут можно офицера убить. Давай, туда осторожненько пойдем. Патроны на дробовик валяются. Самого офицера я пока не вижу. Как обычно. Я еще в такой дырке сидел. Не достанешь. Ладно. Сейчас давай еще разочек тогда попробую. Давай ловись рост. О, готов. Так, тут я хотя бы просто посмотрю, что как. Угу. Понятно, запалили. Часто будут запаливать, наверное, сейчас. Тут еще, понимаешь, Венера это такая планета, тут газ, блин, повсюду это. Тут так тупо. Че, я его не убил? Всё жарко. Еще? Надо охладиться. Блин. Вот, вот опять весь стелс обломался. Где ты, урод? Там не видно их еще. Да, это что-то с чем-то будет сейчас. Ну ничего. Не из таких ситуаций выходили.
все, запалит. Жарко. Надо охладиться. Ой, вот это говно еще тут. С чем я тут только сейвился? Это ж такой капец сейчас будет. Где это дерьмо? Срочно остыл. Повезло. Капец. Это такой момент сейчас был. Я же Я по эту фигню еще забыл полностью, что костюм-то охлаждать надо. Блин, дичь. Как. Мне сейчас просто подфартило. Так бы я тут. Как обычно, бесславно бы помер. Ну, это симулятор тысячи смертей. Как иначе. Так, сраный дрон. Сразу нафиг выносим. А, блин. Черт, я так сгорел. Да не сгорю, вообще-то. Будешь знать, как на меня залупаться. Ух, ребята, ребята, это просто что-то с чем-то. Я еще и сейф на таком месте сделал. Что надо, а, в движении сейчас быть. Так, ну. Меня боезапас вытянул. Ух. Просто жесть. Тут даже вариантов особых у меня нет. Это надо его либо дробовиком прикладывать. Жарко. Надо охладиться. А все. Приложил именно тем, о чем сейчас и сказал. Ну давай. Пока с дробовиком походим. Охладимся. Все, охладился. И давай с новыми силами. Сейчас мне офицеров каких-нибудь, наверное, скажут выносить. Так что самого так вот, хопа. Куда мне вообще идти? В какую сторону? Туда. По трубам получается. Так. Так вот залез. Там куда? 71 метр. Ага. По трубам мне надо продолжать просто туда идти дальше. Скорее всего, мы в коморку вот в эту зайдем. Нет, не в коморку. Сюда зайдем. Окей. Что произошло? Ой, капец. А, тут эти баки же. Дурацкие.
Шрапнель ведь у меня, да, у меня шрапнель еще. Ну ладно, вроде со всеми разобрались тут. Так-то этот момент совсем не конченый, просто слишком много всяких взрывчатых хреновин. Для таких умных людей, как я, специально защита. Защита от нас, чтобы мы дробовики не юзали. Все, давай включаю лифт. Ну, патронов у меня достаточно много. Дробовик. Хотя можно это зарядить, чтобы 40 было. С одной стороны, это адская пустошь. Но этот вид лучше, чем аукцион пирогов. Че, серьезно? Окей. Так, костюмчик. Нам вот сюда я так ладно. Получай. Топорика мало приложили. Так, а тут Убергевер нам выдали. Так, а как я стрелял по нему с этого Убергевера и пофиг ему совершенно. Ну-ка, подожди, давай еще раз попробуем добрать этот Убергевер. А, во. Во. Ни хрена себе. Мокрое место осталось. Так, ну эту штучку надо взять. Походить с ней. Главное на безопасное расстояние отходить. Действительно клевая вещь. Я сначала не понял, как ей пользоваться, но потом все стало просто супер. Так. Это просто надо зажимать и потом юзать, а не просто клацать. Он должен энергии, получается, набрать сперва. Ну давай. Блин, что-то... Не, это жестко было, действительно. Единственное, только я не среагировал грамотно сейчас. Поэтому так получилось. А, надо на максимум, наверное, эту волну сделать. И тогда все окей будет. Ясно, понятно. Она полностью заряжена держать. Сейчас, наверное, нас к большому мальчику тому отправят. Поэтому давай осторожней. Получайте. Лузеры. О, теперь меня тут просто не остановить. Плохо то, что ты идешь со скоростью черепахи вот с этим оружием полностью на изготовке. Черт, я так сгорел. Так, ну тут есть холод. Давай его себе зальем немножко холод. У меня тоже жарковато, потому что я тут со своей тарахтелочкой тело. Это не просто штаг тебе тут. Дежавю. Сыплюсь тут. Ага. Ну вот, теперь вроде нормально. Конвейере мы поехали.
вместе с пушечкой. Убергевер. Это аналог БФГ из Дума. Надавали горе разработчики. Нифига подобного. Не в этой игре. Убил. Давай. Эскизы собирать всякие и прочие интересные дела. Там никого. О! Слава яйцам. Просто тупо сразу херачишь по нему. Там еще один. Ой, симулятор сейвлоудов. Это что-то с чем-то сейчас пока. Я даже не знал, что там третий еще есть у них. Они же без подкреп вроде действуют. Ёлки-моталки. Еще не в голову стреляешь. Что такое? Что такое? Чувствую, придется фейлы вырезать, как в самой первой серии, где я очень много лажал. Потому что... Только попадешь по нему, сразу... Надо ждать, когда он уйдет. Ясно, надо сейчас подождать, когда он уйдет. Там уже что-то пробовать. Ну-ка. Да, вот. Жду, пока он уйдет. И шиндарахну потом. Вообще удивительные вещи только что произошли. Я совершенно хз, как у меня получилось пройти таким образом, что он меня видел, наверное, секунды три, и он не подал тревоги. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, убили офицера, собрали энигму. Ай-яй-яй-яй-яй, собрали диско. Еще тут есть бюст Гитлера, которому можно дать по башке. Так, еще тут гитара есть. Так, ладно. Давай. Пора убираться отсюда потихонечку. Полигонечку. Последний офицер где-то тут. Не, ну... Имхо. Миссия на Луне в прошлой части. Она была получше. Конечно, повеселее. Так скажу. Венера получилась какой-то более унылой. И оружие тут, ну, немножко так себе. Вообще в игре с оружием немного... Некоторый такой, не знаю, недостаточек. Его нет, вот этих вот лазерных винтовок клевых, которые на Луне были. Мне вот они очень нравились. И лазерные пистолеты, по-моему, тоже были, нет? Или нет? Не, лазерных, наверное, не было. Этот был зато. Лазер Крафтверк. Ну, наверное, у Фергюса такой же. Ну, если линию Фергюса выбираешь, такой же.
агрегат можно было бы получить. Я проходил по линии Вайета. Ну, не знаю, мне его жалко всегда было. Все-таки 18 лет там пацану было на момент того, как его в плен взяли. Фергюс, он матерый боец, он кодекс, по кодексу воинской чести мог в любой момент времени действия. О, это офицеры есть. Чувствую. Все, готов. Слава богу, это офицера я и приложил. А то я думал, что это я там чувака какого-то поранил. Даже не пикнул. Включить лифт. Давай что-нибудь помощнее вытащим. Если тут будет жесть какая-то, то надо будет возвращаться за Гевером. Оберкоманда. Население толпа мудаков. Где мои коды от Одина? Мудаки. Так, ну, вроде пока не жестко. Угу. Ладно, потопали. Ну, ёлки-моталки. Опять вы со своими офицерами. Тут, наверное, еще и большие мальчики какие-нибудь специально вставлены будут. Как? Сейчас его приложу вот этим. Вот и все. Вот этот мудила еще тут. Ну, вообще, здорово. Так, ну вроде... Вроде понесло меня. Получи! Давай зарубил. Оберкоманда. Население ноль. Так, теперь нужно пробраться к главному терминалу и добыть коды Одина для атаки на Аусмерца. Все, всех приложил. Население ноль. Оберкоманда. Так. Так. Давай эскизы искать, все остальное. Капец, как получилось жестко. Я в такой нелепой ситуации мог оказаться. Возможно, пришлось бы загружать сейф вообще старый. Уверен. Круши все вокруг. Так. Идти в оберкома... Ага. Туда надо вот войти. Не уверен, круши все вокруг. Вот это я понимаю. Сейчас мы только быренько вот все осмотрим. Потому что тут какие-нибудь вот карточка есть. Энди Рирс. Быстренько осмотрим, что есть тут. А вот зажмите. Электронное письмо коменданта Хольцера. Я доложил генералу Энгель об успешной установке новой автоматической системы защиты Одина. Но этому очень рада. Код Одина теперь является вашей главной задачей. Держите в надежном месте, чтобы никто до них не добрался. Ясно, если кто-то сумеет добыть эти коды, он получит полный доступ к усмерцам. Это чревато катастрофой. Кстати, заметил, что рабочие до сих пор не закрыли брешь под куполом командного пункта, как я просил. Да, этот проход обеспечивает ленивым техникам быстрый доступ для отладки, но при этом является серьезной брешью безопасности. Это недопустимо. Установите хотя бы люк с кодовым замком и даю вам 3 дня на решение этой проблемы. Понятно.
Так. Патронов максимум дроби. Вот патроны на пистолет, которые так, в принципе, могут пригодиться нам. Так, и все. Вроде все посмотрел. Так, теперь где выбор команду? Это мне вот сюда надо как-то пройти. Не уверен, круши все вокруг. А, это вот этот вот, эту вот шелупень надо раздербанить, видимо. Или на кнопочку какую-то нажать. Ну, не для нас эти всякие кнопочки, да? Да вот и все. Раздербанил эту фигню. Че там? О, можно. Вот, можно. Не можно пролезть. А нет, можно. Все-таки можно. Я думал, когда он застрял, что не пролезешь тут уже. Нет, очень даже пролезешь. Ясно. Заполучить коды Одина, покинуть левел. Ну все, хорошенько поиграли. Давай. Поумирали много, даже поругаться пришлось. Коды от Одина. Где же вы? Поехали. Тебе нравится, птичка? Тебе уже пора. За мной приходи. А вот и молот Йова. Почему везде аварийный свет? Где весь народ? Здесь что-то не так. Будь готов ко всему. Так, в общем... Какая-то дичь происходит. Ладно, сохраняюсь в новом слотике. На этом пока все. С вами был Дмитро. Подписывайтесь на канал, делитесь видео, ставьте пальцы вверх. Всего доброго, увидимся в продолжении. Помните, что все самое интересное еще впереди. Thank you, guys.